В общем, ребята, что у меня тут обнаружилось? Обнаружилось у меня отсутствие вкладышей в тяжелом мотоблоке. Вот сейчас, если получится. Да бери ж ты фокус туда, блин, елки-палки. Откуда будет виднее? Так. В общем, вот так там все гуляет. Мотоблок не заводился. Шел серый дым, черный дым. Короче, он полностью не хотел, отказывался категорически запускаться. То есть чуть-чуть работал, а дальше он попросту глох. Вот и все. Сейчас буду раскручивать этого засранца и посмотрим, что можно сделать по вкладышам.